вот наш. И здесь у нас выточка идет специально бортиком вверх под нашу гайку. Здесь вот стоит одна вот такая вот толщенная шайба, вот такая вот большая широкая шайба. Вот, они все должны у нас стоять. Когда мы опускаем, мы должны видеть, что наш шкив не прижимается к вот этим вот лопастям вентиляционным. Вот, а в принципе ложится на вот эту вот шайбу. Это как бы важно, чтобы затянуть это все правильно, и ремень у нас стоял ровненько. То есть не вот так вот, когда вот видите зазор сильно большой, тогда это у нас смещение будет и будет стоять криво. Вот, ставим обратно нашу большую шайбу и гаечку, и все это дело затягиваем хорошо. Вот. Чтобы у нас с дороги это все не открутилось. Так. Вот так, вот, все достаточно, все нормально. И теперь мы проверяем, ежели, ну у меня подшипники хорошие, я их недавно менял, ну как недавно, наверное, в прошлом году летом, в принципе, проездили там 1010, вот, в принципе, они у меня нормально. Здесь у нас стоит с этой стороны. Так, если маркировку увижу, то скажу. Нет, маркировки с этой стороны нету. Но похоже как на 302 подшипник. Вот. Но он у меня хороший. Смазочка там есть. Вот. Я всегда, прежде чем ставить подшипники, снимаю вот это вот уплотнительное кольцо, обойму, смазочку сюда заправляю и устанавливаю его обратно. Это резиночку, чтобы у нас смазочка там была в полноценном достатке. Вот, все, то есть все нормально. Здесь у нас в оси ничего не оторвалось, все хорошо. Вот, за этим надо следить, быть осторожным. Здесь у нас соотношение тоже не должно никак смещаться. Вот, все должно четко стоять на своих местах. И теперь все делаем в обратной последовательности. Зажимаем наш генератор, корпус. Так, чуть-чуть, чтобы можно было прокрутить вентилятор. Вот. Все крутится. Теперь мы берем и так. Здесь у нас смотрим, чтобы стояла вся обойма, все стояло. Здесь у нас пластмассовая специальная такая вот вставка под подшипник, чтобы наш подшипник там не гулял в середине. Вот, нужно проверить, чтобы все было установлено, все было на своем месте. Так, и теперь мы ставим. Лучше, в принципе, конечно, чтобы не запутаться, поставить какую-то метку направления, чтобы вот эти вот 4 болта, то ли так, то ли вот так, вот, чтобы это все не попутать, чтобы было все правильно. Но я скажу следующее, то есть у меня вот идет хвост, вот вверху крепление уха, да, и у меня провод и шел вот вниз под мотор, поэтому у меня стояло все вот таким вот макаром. Так. Вот таким вот макаром. Вот таким вот макаром у меня стояло. Вот он и шел сюда, крепление, и шло вниз. Все, теперь после того, когда мы разобрались, как нам установить это все дело, лучше же сразу же направить наши болты,
чтобы у нас не получилось, что немного произошло смещение и болты потом не ставятся. Вот. Так, сколько нам тут крыльчатка позволяет, вставить только 2 болта, да? Ну, в принципе, смотрим, что они становятся у нас ровненько. Все. Вот ну, если черточку поставить, то тогда точнее можно по меткам сразу ставить. Так. И постепенно, по чуть-чуть, с каждой стороны, вот так вот, можно это все дело все установить. Не надо тут лупить ничего сильно, потому что можно поломать, ударить где-то не там, где нужно. Оно все сейчас зажмется равномерно с помощью наших болтов. Закручиваем наши болты, пока не затягиваем их, вот, а просто вот накрутили чуть-чуть, подтянули, и так каждые 4 болта. Так, после того, когда я все болты накрутил, но не затягивал, да, теперь я беру один болт, подтягиваю на полоборота, проверяю крыльчатку, чтобы была не зажата, крутился якорь, подтягиваю теперь этот болт, теперь иду следующий, теперь накрест иду против него, и так вот постепенно, теперь опять возвращаюсь к первому, затягиваю хорошо его, затягиваю теперь напротив, теперь третий и последний, 4-й болт. Вот так вот мы постепенно все затянули, все, у нас нигде ничего не черхает, все крутится, все как должно быть, все хорошо. Так, после этого мы обратно ставим расчетки. Вот здесь можно контакт зачистить, ежели здесь у вас ну, грязно, как у меня, можно чем-нибудь так слегонца чуть-чуть зачистить контакт. Вот, есть контакт, зачистили. И вот у наш контакт с этой стороны, чтобы он был хороший, тоже зачищаем здесь. Вот, зачистили здесь. Вот это вот можно немножечко отогнуть, чтобы пружинка хорошо касалась, хорошо правильно придавливала. Так, потихонечку устанавливаем наши щеточки на место. Вот так. И закручиваем те наши 2 винта, которые мы открутили в самом начале. Вот. Устанавливаем наши щетки. Болты, чтобы хорошо закручивались, не забывайте смазывать ВДшкой. Вот эти вот болты тоже при закручивании можно ВДшечкой чуть-чуть туда прыснуть, оно будет затянуто легче и лучше. Так, сейчас я устанавливаю обратно, чтобы хорошо затянуть наши щетки. Так. Итак, все. И вот наш генератор уже готов. 7 минут, и мы поменяли уже на нем штиф. Идем к машине ставить. Итак, вот я попал верхним болтом наше ухо нашего генератора. Закручиваем. Вот. Так. Пока мы его не затягиваем. Накину сразу же ремешочек. Вот как видно, сразу классно ремешочек у нас ложится. Теперь
снизу у нас идет вот такой вот болт, хотя там должна быть еще шестеренка, но у меня ее уже, к сожалению, нету. Делаем так, как есть. Это, в принципе, не важно. В общем, подтягиваем этот болт, но не затягиваем. И так же самое делаем снизу. Теперь я выставляю, чтобы можно было натянуть. Так как у меня нет этой шестеренки, мне немножко неудобно. Нам сейчас нужно натянуть этот ремешок. Я здесь поставил решетку, на вторую сторону на гайку поставил вот ключик. Во-первых, его в балочку, беру монтировочку, отодвигаю так вот генератор от двигателя. Вот у нас затяжка, и трещоточкой вот так вот спокойненько затягиваю нашу нижнюю гайку. Вот у нас генератор натянутый. Натягивать не нужно очень сильно. Если вы сильно перетянете, это послужит быстрому выходу. Вот так, все. Затянул. Быстрому выходу подшипников из строя. Вот. В принципе, нормально. Все нормально. Вот ремешок видно, чуть-чуть как бы, ну, вровень, можно сказать, что вровень вместе со шкивом. Вот так он должен сидеть. Это правильная его посадка. И теперь верхний болт генератора мы дотягиваем и затягиваем его, вот, чтобы он у нас не открутился в дороге и мы не потеряли наш генератор. Все. Так, ну а теперь я вот плюсовой, чтобы не снимать клемму, я вот замотал его в тряпочку, чтобы нигде его не закоротить. Вот, одеваю плюсовой провод, закручиваю его. Будьте осторожны, если вы клемму не снимаете. Не хочется мне опять настраивать магнитофон. Только его настроил. Вот. Аккуратно, когда будете затягивать, не коснитесь балки или к чему-либо, чтобы вас это все не закоротило. И лучше, конечно, снять клемму, это мой совет. Вот. Вот так вот. Ставим теперь проводок на нашу лампочку, на щиток приборов. Так, подсоединяем проводочек, затягиваем и все. Вот, буквально здесь полчаса, и мы шкив поменяли. И пищать у нас уже больше ничего не будет. Можете в этом даже не сомневаться. Даже в дождь или в какую-то плохую погоду у вас проблем с этим не будет. Итак, после того, когда мы это все дело затянули, все поставили, вот давайте теперь посмотрим, как это все дело у нас заведется и будет ли это пищать. Вот работает, все тихенько, все четко. Ремешок работает ровно, не без смещения куда-либо. Кстати, вот как у меня работает мотор после переборки. Нету никаких стуков. Все тихо, все классно, все хорошо. Здесь я вот сегодня поменял вот эту прокладочку, все-таки поставил. Вот, когда снимал штаны, немножечко, приходилось снимать это все дело. Вот, и нужно было зачищать коллектор от старой прокладки, поменял я на новую. Ну, в общем, сделал здесь все хорошо. Это сейчас выгорит это все дело. Вот, теперь у меня здесь ничего не течет, все классно, все супер. Вот так вот работает у меня мотор.
Ну, в принципе, все. Пока-пока, удачи. Да, и маленькое еще хочу добавить. Когда я ставил прокладку под коллектор, я вот пользуюсь вот такой вот жидкостью. Специальная монтажная смазка паста для выхлопных труб, для этого всего. И вот смотрите, то есть это, как мы в видео помним, я обрезанный кусок выхлопной трубы со штанов. И вот, когда я вот так вот наношу, вот по чуть-чуть, я все прокладочки, все вот так вот пшикаю. И здесь получается такой вот налет, когда мы это все дело затягиваем, то он позволяет, тут вот этот вот специальный такой порошочек, не пропускать наши газы, и прикипает, и хорошо прокладка сидит и надолго. То есть если есть какие-то маленькие неровности, она это все заполняет. Ну вот такая вот прикольная штука. Так что имейте в виду. Ну а так все, пока.